Так, у нас гудит окно. Тима, не щелкай, подожди. О, гул какой, интересно, слышно? Вообще это нормально. Вот поставили мы такие откосы готовые. Вот пластик. Тут такая накладная. Вот, наверное, если ее снять, там, наверное, где-то щели какие-то внутри. Не запенили ничего. Сейчас я в другой комнате открыла окно проветривать. Получается сквозняк. Но тут-то закрыто, вот, смотрите. А если полностью прижать? Все равно гудит. О, перестало. А, не, пошло. Ну, чуть-чуть стало. Так а что, даже если вот тут приоткрыть, то что? где-то. Что эти сделали? Там они не заделали с улицы. Не, они, получается, плохо запенили вообще. Получается, дует ветер. Надо закрыть. Где тут что? Розочки Надо будут ждать, зацветать. надо ждать. Один. О, тихо. Да, в этом месте. Пальцами. На дудочке играешь, тихо. Все? Ты выключил инструмент? О, загудело. То пердело, то загудело. В этом месте что-то продает. Уже постучать. Все постучать. Там плохо заделали, значит. Поэтому С надо... улицы дует. О, еще разочек. Как переделывают. Да, пускай переделал. Да, Вот, прошел. Потом у нас 5 лет гарантии. Кстати, на ровно столов. 1 октября они ставили, по-моему, окна. Еще. гарантия А сегодня 10 что? сентября, ну уже почти 11. На поломку. Туда еще. Короче, когда ставят такие окна готовые, это надо следить, чтобы все было Ты идеально. все равно не следишь. Потому что когда Тихо. только ветер, потом следишь. Тихо. О, тихо. Опять загудело. Ну, это мотоцикл еще. И окно полностью закрыто. Кстати, летом ничего Да, не строго. гудело. Летом ничего не гудело. Вот под осень что-то стало, может ветрок. А так, конечно, окошко красивое.